Всім привіт! Сьогодні поїздка на Мазі Тон 103-Т. Давайте швидше. Легендарний тролейбус у Києві такі вже не працюють як два роки. Женя? Женя? Ко мне иди. Артем, ко мне иди. Ко мне иди. Платим. Будешь платить? Нет. А надо проводить и сказал будешь. А чего я должен? У меня денег нет. Женя, заплати за Валю. Только не требуй с меня денег потом на карту нельзя. Я просто водитель сказал, чтобы вы заплатили. Нет, сказал. Я не буду же не платить потом. А то слишком уж требовательно. Если бы у меня еще деньги остались. Можно я тут сяду? Ну, конечно, нельзя. Конечно, спасибо. Конечно, тебе 5 гривен. Что? Тебе 5 гривен. Ни хрена себе, у меня денег таких нету. Нет, ну ладно, 50, а 500, 5. Ну ты мне требовал, я помню, и большей суммы. Учитывая, что у меня сейчас проблема финансовая. Да я говорю сейчас, потом, когда сможешь Понял. отдашь. Да Жень. я Но лучше сейчас отдам. У тебя есть 5 гривен сдачи? Или нет? Потом как обычно. Нормально. Следующая встреча, Витя, не знаю. Бабушка тебе очень Блин. Кстати, смотри. Пацаны, Снимай, давай, помоги мне, позиазия. Женя, помоги мне снять, мне надо проверить. Вот тут и стань так я все у денег смотри о вот на это пошел тебя. я тебя нашел я, я тебя шею. нашел пять радуйся а? сейчас эти отдам и когда на держи радуйся этому отдал мне деньги, иначе бы тебя уничтожил. Да пася, Я не давал бы больше. Ты же не хочешь быть как Штирин? Тя. А, Штирли? а, Штирли? а он что Штирин? А что Штирин же хочешь, чтобы за него платили? Штирлис, он вообще-то работает, это я не работаю, он что работает, поэтому для него это позор, для него позорище это. Причем такой позор, что непоправимый. Тем, тем не менее, не надо что убрать пример. Учтите, у меня ученический будет 1 июля платный. Поэтому хоть в прикол. Я скажу. Понял, да? Лучше попроси родителей. А объясни, что лучше <связываем> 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 Что лучше, чтобы они давали тебе деньги на проезд, чем каждый раз оплачивали 160 гривен штраф. Если, если тебя поймают, все равно же не тебе кони придут. Если, да? у них, если у них деньги будут. А если не будут, что делать? Ну, я думаю, что на проезды, да, и должны быть. Так ведь э, там же не просто надо ученически пополнять, там же надо целые поездки. И за месяц там большие деньги. Это и несправедливо, что ученикам платить, а карткам пьяна назначить бесплатно. Ой, как несправедливо. Школьники не зарабатывают деньги. Ничего. Да, ничего. Я тоже прошел через это. Только ты, только ты, к счастью, студент. А я еще пока абитуриент. Но я надеюсь, что я им стану. Повлечен где-то где? Ехать что? Не ебу где-то повлечен. А, да, нашел, нашел. Вот оно. Это недалеко ехать? Нормально. Кстати, я этот раллик уже вот назад фоткал. И его отклонили. Это Да. да. А, а я этот травм похитрали, сфоткал, а потом кто-то сколько лучше меня это уже удалили. Чау, чау. Да нет, нет. Да. Я, я видел, не дне. Не, я имею в виду не буду общем. Внешне от этого не отличается. Тя. Все да? духи, другие звуки. Я не катался на нем, но я такой на сегодня вот такие же, как Мази 203, 015. Ну, да. звуки другие, от ППМ. Ну да, хотя редуктора от Маза. Так тебе повезло. Его уже его задницу, слышишь, не фоткали с ноября 2020 года. Ты мне говоришь? Да, Артем, я тебе говорю. Я не Артем. А, а не не тебе. Я люблю у тебя не рука. Согласен. Бивай, бивай.

Кстати, тонны ездят в Бресте и в Белой Церкви и в Николаеве. и все. А в Киеве нет. Уже все. Смотри. Кстати, перед тем как кстати, мы Ну, Встретимся на с А там а, что решим? Там встретим наших голубков. И как обычно на Вильва. Может быть, кстати. слава богу, мы за меня Гриша оплатит Конечно. Потому что 10 гривен я не собираюсь платить. Если 5 еще ладно, 10 это слишком. И проблема в том, что с зайцем ты не проедешь. А вот в Киеве. Может лучше тебе на метро поехать. Ты думаешь, 9 часов она будет ходить? А как мне потом, Смотри, а да, как да. Как мне потом оттуда выезжать? А как мне потом оттуда выезжать? Я подлетал, да, так я так. вижу. А как мне оттуда потом выезжать? 9 часов сядешь на вокзале, 9.20 там, максимум 30, оно приедет на нивки. А, а оттуда там как есть такие коробочки, а у них... Твои но, а, они, но они плохо ходят в это время. Плюс у меня мобильного интернета нету. Давай посмотрим. Давай. Хотя, да, блин, ладно, я тебе в маршрутку в электричке посмотрю. Тявай? Да, я думаю, что в 9 часов они еще более-менее будут ходить. Да даже если и приедет маршрутка, там шансы гораздо высоки. И там аж два варианта. Более скажи эти узле да я. Кремники тебе так будет каждый день, говорит, а потом колете кули в попу. Себе воню, семье берем много пристег. Понимаешь? Не нядя. Нядя. Все ты делаешь. Я тебе по сейчас куплю. Не взять пусти. отпусти. Он уже приехал он уже пин, так что отпусти, Кай. Дверь открой. Конченый светофор. Чтобы он сдох. Сдохни светофор ты. <свеч> мне сейчас... Привет, светофор сдох. А мне не смешно сейчас. Документы ты, смешиваются? А? Ну что мне нравится? Что я получил себе и все Красавчик. Хорошо. Все, давай, я тебя открыл. Тормози, давай. А Че ты, ты... Т... <связь> Тормози, давай. Умница. Все, Это отпускай. <связь> не люблю эти стафоры, конечно. А, нет, ты все ты не ты любишь. Не Уви! Уви в дурке, Уви! Если будет нормальный, такого не будет. А в дурке нормальный — это невозможно. Дурь писает особенных чудиках. Ты знаешь, что мне О, да. Что, что правду судьи, то правду каждый судьбы, а тут угрызены ручки. Обгрызли, кто-то обгрызли. Да, зачем так делать? Ты про это? А ты видел когда-нибудь в Киеве тоже полностью обгрызанный? Видел? А, им, а ему только МАЗ-203 или 215. Ну, они же, давай, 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 я это вы, я это вы. Если бы так все было, я бы... Конденсация будет больше. Но для конденсации я тебе взял воздух, чтобы тебе воздух проходил больше. помню, они также разгонялись на пятерке. В детстве на них катался, они также разгонялись. Да, они звуки того Но самого нового юзика Нет, от вот этого. Сократить. Да. Естественно, что они отличаются. Вот это вот Вот еще Ага, понял. Дежди у кого-то обриваються. Остання поїздка у білі церкви. Далі я буду тільки ловити тролейбус ЛАЗ 52 522, бортовий номер 110. Так що це остання така, поїздка у білі церкви. Маси, 103D. На сьогодні все. Всім пока. Підписуйтесь на канал та ставте лайки. Усім пока!